Здравствуйте, уважаемые старшие группы, средняя и старшая. Сегодня у нас тема урока Гран Батман танью Новая комбинация. Сначала мы сделаем ее в медленном темпе, а потом чуть быстрее. А помогать мне будет сегодня Даша Христенко, участница старшей группы Свято Мри. Подготовительная Исходное положение, пятая позиция ног, подготовительная позиция рук, голова правому ключу И раз, два, три, четыре. Раз, и два, и три, и четыре, и. Раз, и два, и три, и четыре, и. Раз. И, два, и, три, и, четыре, и. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Закончилась первая часть нашей комбинации. А сейчас мы это исполним чуть-чуть быстрее. Приготовились. И, раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Раз. И два и три и четыре и раз и два и три и четыре и раз и два и три и четыре и. Закончилась э, первая часть в быстром темпе. Теперь, пожалуйста, дети, обратите внимание. Бросок ноги в сторону со сгибанием нижней части э, ноги от колена до носка должно происходить не при опущенном э, колене. То есть бросок за, за ногу и согнуть и в таком же, там, на такой же высоте и поставить, выровнять ногу и поставить. И следующее точно так же еще сложнее. Мы выбрасываем ногу и ставим потом ее на пол. Вторая часть комбинации. Здесь будьте более внимательны, потому что здесь меняются ракурсы. Ракурс от станка по диагонали, ракурс станку по диагонали. Э, пожалуйста. И сейчас мы продолжаем вторую, вторую часть. Мы становимся по диагонали. И поднимаем ручку в третью позицию, плечо опустить. Голова к руке. Раз, и два, и три, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и раз, и два, плечо, три, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и. Комбинация закончена. Пожалуйста, сейчас пробуем сделать чуть-чуть быстрее. И раз, два, три, четыре. Раз, и два. И три. И четыре. И. Раз и два. И три и четыре. И. Раз и два и три и четыре и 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 раз и два и пять. Шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Комбинация закончена. Итак, мы с вами сегодня разучили новую комбинацию гран-батман. Пожалуйста, пытайтесь сделать дома с правой и с левой ноги. Обращайте внимание на положение рук, ног, ракурса корпуса и, естественно, держите все свои части тела. То есть опломб должен быть хороший опломб. Это все подтянутое, хорошая спинка, крепкая, для того чтобы упражнения вышли очень хорошо. Благодарю вас за внимание. До встречи в следующем видеоролике.